Она реально классная, реально проверенная, любимая. И когда бы я ее не одела, обязательно слышу комплименты: Владана, что ты на себе такое интересное накрутила. Хотя люди даже не подозревают, что она настолько проста. Вот элементарно 3 дырки. Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Мода с Владаной. 28 января я делала на своем канале обзор кожаной мужской куртки из питона. И на мне было это платье. Куртка понравилась всем, но платье понравилось еще больше. И вот возникли пожелания сделать подробно, рассмотреть детали и нюансы этой модели. Что хочется сказать? Это одна из моих любимых моделей. Эта модель, конкретно платье, без рукавов. На мне сейчас вы видите по этой модели блуза с рукавами. На самом деле модель настолько проста, но при этом оригинальна, что она действительно заслуживает вашего внимания. Сейчас я вам ее продемонстрирую. В данном платье есть пояс, но опять же оно может прекрасно смотреться и без пояса. На любителя. Вот мы сейчас это платье легким движением руки снимем с манекена. И вы увидите прямоугольный отрез ткани. Вот с такими 3 отверстиями. Мои девочки-швеи в ателье эту модель называют 3 дырки. Все очень просто. Вот такие отверстия. Вот они расположены в верхней части нашей модели. Это, как вы догадались, проймы. И только их не 2, а 3. Вот эта вот часть над нашими проймами, верхняя часть, это воротник, который моделируется по желанию, то есть он может различным образом выкладываться по вашему вкусу, по вашей фигуре. Обычно мы привыкли изделия одевать со спины, но конкретно моя модель одевается спереда. То есть вот в эти 2 дырочки я вставляю ручки. Вот так вот. Вот, набрасывая на себя. А 3-ю дырочку вот я одеваю вот сюда. И у меня получается на одной руке вот запах. То есть обычно мы привыкли видеть запах по центру, а здесь у меня произошел запах сбоку. Вот. И вот наш воротник, который я по своему желанию моделирую, как мне хочется. Я захотела, подвязала поясом, захотела, заколола брошью. То есть вот такая вот необычная, простая, интересная модель. Так же, как быстро она оделась, так же быстро мы ее снимаем. Длина может быть ниже колена, выше колена, длинная в пол, то есть вариации могут быть различные. Так же, как и наличие рукава и без рукава. То есть вот вы видите блуза, в которой уже появился рукав. И это абсолютно новое звучание. Очень простое в изготовлении. В нем нет швов боковых, в нем нет выточек. Здесь реально 3 дырки, вы увидели. И эти 3 дырки,
образовывают запах сбоку. Вот этот запах, вот здесь, вот видите, вот ткань с одной стороны и ткань накрывается с другой стороны. То есть запах можно делать больше, меньше. Очень удобно, нигде ничего не затягивает, не усложняет модель, хотя она простая в крое, но сложная в своем восприятии. Вот на мне однотонная ткань, это эластичное трикотажное полотно, которое подходит для этого фасона. А в руках я держу вот платье двухстороннее. И вот за счет того, что внутренняя часть черный цвет, верх серебро накатка, платье очень интересно смотрится вот за счет этого отворота. То есть оно контрастное и, соответственно, оригинально смотрится и воспринимается. Вот я его хочу еще раз одеть на манекен. Вы увидите, как это просто. Верх у меня ровный, прямоугольный, а низ я сделала одну часть короче, вторая длиннее. Хотя низ может быть тоже прямоугольным. И вот эта часть, которая короткая, я ее одеваю вот так вот на наш манекен. А длинной частью я вот закрываю. То есть у меня получается внизу такой как бы перепад длины. И вот как раз видно, настолько ярко и выразительно работает внутренняя сторона нашей ткани. Вот этот вот контрастный черный отворот. Здесь может быть какая-то брошь или вот в этой части брошь. То есть это платье может поясом быть под грудью фиксироваться, может быть в районе талии, на бедрах, то есть как бы различные вариации. Вот такая интересная модель. Простая, но одновременно оригинальная. Вот видите, как на спине она красиво тоже может выкладываться под ваше настроение. То есть мы можем полностью вот здесь вот закрыться, сформировать более закрытый отворот, а можем наоборот подраскрыть и открыть зону плечей и декольте. Для того, чтобы верхняя часть не распадалась и зафиксировать мой воротник на плечах, я предусматриваю в верхней части нашей проймы ленточки. Вот одна ленточка и здесь вторая. И вот эти ленточки, завязочки у меня фиксируются. Вот одна ленточка, она проходит под нашей нижней проймой и завязывается на спине, шнурочек такой. Вот это дополнительный такой фиксатор, и мы можем быть, хотя в принципе оно не большой необходимости в этом шнурочке нет, но это как бы на всякий случай. В общем-то и без шнурочка эта модель, она хорошо держится и не распадается. Ну вот вы увидели, как эта модель выглядит на манекене, как блузон выглядит на мне. Сейчас я хочу вам показать схему и более подробно рассмотреть мою выкройку. Я снимаю модель с манекена, развязываю ее. Вот я еще раз вам показываю, что она собой представляет. Так. Это ткань 1,5 метра шириной, вот вы видите, и длиной
по длинной части 1,40 м. Что мне понадобилось 1,5 метра, 1,5 на 1,5, для того, чтобы еще поместился пояс. Я складываю нашу ткань, 2 раза я ее складываю, и мы видим, что наша дырочка, наша пройма попадает четко на линию сгиба ткани, а 2 других проймы, они соединяются. То есть настолько простая модель в изготовлении, что просто модель на 5 минут. Сейчас я выкладываю ее на столе, мы сверху разложим выкройку, и вы увидите размеры, которые использованы были для этой модели. Для размера 54, это мой размер. Но опять же вы можете на себя индивидуально вносить какие-то изменения и поправки. Можно по длинам, по отворотам. То есть, опять же, я вам предлагаю свою идею, а там вы уже можете дальше дополнительно вносить свою лепту творчества. Ну что, приступим. Вот я сейчас в сложенном виде, вот со сгибом по центру, раскладываю мое платье на столе. Оно прекрасно помещается, вот его хорошо видно. Вот так. Ширина ткани и долевая. Тянется ткань по поперечной и по долевой. Ну, естественно, по поперечной она тянется больше. Очень эластичный трикотаж. Ну, конкретно здесь с напылением серебро с эффектом рептилии. Теперь, значит, мы видим, что наша пройма, вот она как раз попадает на сгиб своим центром, своей осью. И 2 других проймы, вот они вместе складываются одна в одну. Теперь я показала, что это внутренняя часть, изнанка, это лицо. Но в данном случае ткань двухсторонняя, она прекрасно используется как лицо, совмещается в моей модели, так и изнанка, черный цвет, яркий, контрастный. Вы увидели, что верх прямоугольник, низ это трапеция. Вот она, она по прямой линии. Нижняя часть, одна сторона у меня короче, вторая сторона длиннее. И вот я соединила эти размеры, я вам по схеме уточню. И я соединила одну сторону с другой абсолютно прямой линией. Так, складываю. Так. Вот наша ткань, в крое она проста, элементарна. Так. Здесь у меня край обработан ролевым швом. Настроен ролевый шов, но можно обработать мелким зигзагом. То есть это вы уже сами, в зависимости от того, какая у вас есть дома техника, будете обрабатывать край вашего трикотажа. Есть трикотажи, в которых край вообще не сыпется, и он может быть просто как ровный резанный край. Пройма обработана таким образом, чтобы она сохраняла свою эластичность. Поэтому здесь вы уже будете смотреть, как вам удобно. Но конкретно в моем случае это подворот. Обычный небольшой аккуратный подворотик.
Теперь я прикладываю мое лекало. Вот на лекало, на моей выкройке изображен сгиб нашей ткани. И здесь вот отверстие, это наши проймы. Пройма имеет форму немного вытянутого круга, то есть овал. По поперечной ее ширина 11 сантиметров в готовом виде, по долевой 12 сантиметров. То есть буквально немного вытянутый круг, то есть такой небольшой овал. Здесь показан размер в готовом виде. Соответственно, нужно обязательно вырезать с припусками, дать сантиметр на припуске. То есть с припусками это минус 2 сантиметра. То есть у нас длина будет не 12 сантиметров, а 10 сантиметров вот этого отверстия. И соответственно ширина 9 сантиметров. То есть припуски желательно обязательно учесть. И когда вы вырежете проймы, эмпирическим путем, одевая на себя, вы должны ощутить, как вам комфортно с этой проймой, или же нужно ее немножко углубить, в каком месте углубить. Поэтому пройму мы меряем индивидуально на себе. Так как если девочка худенькая, то этой проймы достаточно. Если девочка немножко пополнее ручка, соответственно, можно немножко подкорректировать нашу пройму. Так, теперь вот эта вот часть, она длиной 21 сантиметр. Это вот эта часть, которая вот от проймы, вот этот наш борт. Эта часть, она одна идет наперед, а вторая часть точно такая, она идет на спинку. То есть вот здесь вот у меня, соответственно, вот там размещается внутренняя часть вот моего вот этого вот захода. Вот она пошла на спинку. То есть это мои борта. Здесь абсолютно одинаковый участок. 36 сантиметров это расстояние между нашими проймами. Оно как по переду, так и по спинке. Оно одинаковое. Вот сейчас вы на мне посмотрите, где эти 36 сантиметров. Вот я поднимаю. Вот мои 36 сантиметров. Вот они по пройме. Вот от одной проймы до другой 36 сантиметров. То же самое по спинке. Опять же смотрим на нашу схему. На схеме 27 сантиметров это ширина нашего объемного такого отложного воротника верхней части. То есть это точка, верхняя точка нашего плеча. И вот от плеча на пройме до края нашего отворота воротника 27 сантиметров. Но опять же вы можете сделать меньше, больше. Это уже опять же вы попробуйте, как вам понравится. То есть в данном случае это как выглядит мое платье. Но вдруг кому-то хочется поуже этот отворот. Или наоборот сделать его 30 сантиметров. Можно начать отрезать 35 сантиметров и уменьшать, смотреть, творить. Длина нашего участка по сгибу нашей ткани 1,25 м. Это как раз по сгибу по нашему рукаву, по пройме. Вот это место проходит 1,25 м. А длина по краю наших бортов, вот один борт, тот, который длинный, 1,41 м. А тот борт, который короткий, 1,10 м.
Но вы можете здесь выровнять длину, можете длину сделать в пол. Обязательно еще необходимые детали. Это наши завязочки и наш пояс. Так вот, два шнурочка, которые пришиваются вот в верхней точке нашей проймы. Они размером, ну, можно от 50 сантиметров. Вот я сейчас замерю, чтобы вы видели длину. Вот здесь 68 сантиметров длина нашей завязочки. Они пришиваются, одна пришивается по сгибу, а вторая завязка пришивается по нашей длинной стороне. И потом, когда вы одеваете, она должна пройти, вот я сейчас вам покажу. Одеваем первым делом вот эту вот короткую часть. Вот я одеваю. И на короткой нашей части, вот здесь на этой пройме, нет шнурка. А шнурочек есть вот здесь, по левой ручке. Вот он, вот он наш шнурок. И шнурок есть на длинной части. И вот я шнурочек просовываю вот сюда, вот под эту пройму. Он у меня проходит, вот, и он, вот он проходит, и он держит этот борт. Ну и сзади мы завязываем их на спинке. Тоже регулируем, кому хочется плотнее, кому свободнее. За счет того, что у нас получается такой запах на боку, вот, он достаточно глубокий. То есть даже если вы будете вот так вот просто, не фиксируя этот борт, вот он снизпадает, он не раскрывается. То есть нет такого, что оно там куда-то что-то открылось. Оно себе свободно снизпадает. То есть вот этот борт держится на руке, на плече и на нашем шнурочке. То есть вот такая модель. Первоначальная моя туника, которую я делала для моря, она была из такого яркого бирюзового трикотажа. И дополнительно мы изготовили пояс из красных кораллов. И настолько красиво смотрелся этот пояс на бирюзе. У девочки еще были такие красивые коралловые вязаные сапожки летние, что в целом, конечно, был ансамбль замечательный. Поэтому очень многоплановая, многофункциональная такая красивая модель. Про шнурочки я рассказала. Теперь нам осталось рассказать про пояс. Ну вот пояс здесь у меня такой вот, он однослойный. Конкретно это платье шилось для новогодних праздников, для посещения ресторана. И мне хотелось его сделать таким эффектным, блестящим, контрастным. И вот на поясе были пришиты такие интересные бусины, которые с черной стороны в серебре, а с серебряной в черном цвете переливаются. Вот у меня такой чудесный пояс. Он однослойный, хотя вот на моей уже блузе выработан двойной пояс. Поэтому в плане пояса это опять же на ваш вкус и желание. Вы тоже можете экспериментировать. Это может быть в принципе какой-то кожаный пояс. Может его вообще не быть, а быть на боку какая-то интересная брошь или какой-то интересный цветок, декор. Это уже как вы захотите.
Первоначально эта модель изготавливалась для клиентки, которая ехала отдыхать на море, и ей нужно было срочно что-то такое быстро на скорую руку в течение одного дня соорудить для пляжа, для отеля. Но в процессе того, как мы вот это все быстро сделали, и она эту модель забрала, то по возвращению она сообщила, что модель очень ей понравилась, она в ней себя чувствовала оригинальной, модной, и ходила не только на пляж, но и в ресторан, и гуляла на прогулках, и везде все на нее обращали внимание. И потом эта модель, ну, реально она у нас была использована и в пир, и в мир. То есть мы предлагали ее и в качестве вечернего наряда в пол, добавляли какие-то дополнительные, допустим, вот эта деталь у меня сзади могла быть сделана или же тоненькая цепочка, или ниточка с камушками. Пояс, соответственно, тоже мог быть, ну, какой-то вечерний, интересный. То есть как-то ткань была использована не всегда трикотаж, а был атласный шелк натуральный, сатиновый, который с одной стороны креповая сторона, а отворот был блестящий атласный. То есть вариации могут быть различные. Также делали двухслойную шифон, который цветами, а внутренняя часть была однотонный шифон. И вот этот вот воротник, он был двойной, играл, и очень, ну, вариации этой модели могут быть безграничны. То есть как по длине, так и по ткани, использованной для этого фасона. Поэтому это может быть как блузон, так и платье в пол. Как вот в данном случае я добавила рукавчик. Также это может быть в более толстой ткани, такая как бы теплая зимняя вещь, мягкая. Поэтому все это можно в любых вариантах эту выкройку использовать, эту модель. Она реально классная, реально проверенная, любимая. И когда бы я ее не одела, обязательно слышу комплименты: Владана, что ты на себе такое интересное накрутила. Хотя люди даже не подозревают, что она настолько проста. Вот элементарно 3 дырки. Опять же, модель, она хороша как на худеньких девочках, так и, ну вот как, допустим, на мне. Нигде меня не затягивает, нигде меня не ограничивает. Я себя чувствую очень комфортно. Надеюсь, вам моя модель пришлась по душе. С удовольствием делюсь с вами своими новинками, разработками. Пробуйте, экспериментируйте. Жду ваших комментариев. Обязательно пишите, делитесь своим мнением. Ваши комментарии меня вдохновляют и побуждают на новое творчество. Спасибо вам большое. Ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал. До новых творческих встреч на канале Мода с Владаной. Всего вам доброго!